Я не чувствую вины. Вина – это еврейский спид. Евреи возвели вину в искусство. Люди дышат воздухом, а евреи дышат виной. Мы просто не можем существовать, не можем выжить без вины. Это ржавчина вины и ненависти к самим себе. Христиане убивали мусульман в Бейруте, а мы били себя в грудь. Не важно, что и как, но виноваты все равно мы. Так вот, у нас есть чувство вины. Лучше быть победителем, чем проигравшим. Лучше жить, чем умереть. Лучше иметь государство Израиль, ненавидимое всем миром, чем Освенцим, любимый всем миром.